Такая вот у нас, друзья, погода. Еду уже до хаты. Забрал аккумулятор. У меня лежит баллон с газом, Палево. бензин. И погода пока не хочет солнышко взявляться. Вот. И приходится уже запускать генератор. До речі сьогодні був на складі в металобазі і шукав профіля для того, щоб смонтувати сонячні панелі, які я прибав 10 штучок. Зараз ще трохи планую, як буде э, виглядати стіл для панелі, там теж є нюанси. Не хочеться дуже багато металу туди ставити і... в то же время еще будет нагрузка снеговая она должна быть ну, вытримывать панели не должны прогибаться зараз погано будет дорога я уже включусь уже уже включусь уже беля дома рад всех бачите трошки была перерва несколько дней ничего не снимал погода у нас налаживается. До этого были дожди, ветра. Довольно-таки так пасмурно. Ночью был дуже сильный ветер. Сейчас покажу. Моя палатка, я не прибрал. И она трошки взлетела. Ле -ле. Трошечки, на ну, там, смотрю, что-то повредилось. Не критично, а так, в принципе, села. Сейчас ее сберу. <coughs> Ничего страшного не случилось. Она вот тут у меня стояла. И ветер ее сорвал. Сегодня по планам <coughs> переварить на поджерике аккумулятор почему переварить там крепление мне трешки не не подобается хочу этим заняться и из того что нового в меня получил панели джинку вот. джинко джинко салар 550 От. Планую їх поставити, замовив кріплення, тому що після Нового року я, я думаю, що ціни піднімуться. Тому це було це треба було зробити трохи раніше, але вроді би встиг. Холодно у нас, 6 градусов сейчас. Трошечки все в таком, бачите, песке состояние, скажем так. Если то я покрыла бутылку, заметаю эти швы. Что тут нормально. Короче, меня пыталось, что здесь такая яма не, это я. Заметаю песок в одно место, чтобы бачите где он в швах просаживается я его потом обратно в эти швы заполняю чтобы он уже аккуратненько туда залез а это это я так метелкой ее сюда сгортаю. Вот смотрите тут тоже вот эти швы еще трошечки они не засыпаны я хочу чтобы оно было все просыпано вот и она уже, скажем так, его расклинит. А так розуклонка сделана таким чином, чтобы вся вода стекала туда вниз, что туда. Вот. Ворота чекают, чекают погоды. Может быть, сегодня еще посмотрю. Может быть, сегодня Получиться трошечки тут спланувати, розчертити. Але не впевнений. Мені здається, що це треба робити, коли вже ворота будуть на місці, коли вони вже будуть сама от направляйка, вона буде зараз все це скажімо так, возобновить, бо сьогодні воскресенье, діля і ніхто не працюет, але треба буде созвониться обратно с Артемом і спланувати, спланувати наші дальнейшие дії. І от в этом місці у нас буде така доволі таки складна, як для мене робота. Нужно буде утопить сюда швелер під нахилом, таким чином, щоб він э, стояв і не вилазив. Тобто здесь самый глубокий проріз должен бути. а здесь самый меньший. И уголок должен быть стоять. Бачите, как тут вот пилка стоит. Вот под таким углом туда в глубину, потому что они должны заезжать в ту частину. Меня пытали так что там с барвинком. Что ты там так кричишь? С барвинком вроде бы все доброе. Есть такие маленькие которые очень дуже, -дуже зеленые. А ну вот я писал, что вин так вот пожелтил. Але я смотрел э, Барвина, который там где место место, где я рвал, вин тоже так трошечки вот так вот желтеет, ну, То есть это его, наверное, такое состояние, скажем так, довольно-таки естественное. Так. А вот видите, вот вообще зеленый тут он уже там начал вырастать. Это тоже вот такие побеги, они довольно-таки какие-то восстановленные. Маленький, тоже зелененький. То есть мне сдается, что оно все здесь принялось и пошло. Да, ну, ну, вот тут вообще стал зеленый матч, вот такой как, он, как должен быть. Там, ну, в целом весь барвинок, он выглядит уже непогано. Я думаю, що на наступний рік буде дуже цікаво побачити, як він буде тут заплітати все це. Ці дні були дощі, все це працювало. Бачите, ще дуже водичка стоїть. Видите, як сползає тот грунт, який плохо тримається. І вот. зрізано дуже так. неправильно скажем дуже резко Але трава все вот это вот вытримала все это вот, там где нет ее у вот такое вот видите немножко нападает это до речи я экскаватором тут нарвал это вот такой вот камень это его на дорогу классно видите он практически без глины я его экскаватором сюда растаскиваю а это уже с глиной вся частина Штифона. отвалилась отвалилось. Ну, это естественные процессы а так вся часть, часть частина зеленая то есть она все равно находит свое место прирастает но мне здается что в принципе довольно непогано за цей рік вот эта вот частина преобразилась я думаю на следующий рік будет классно так вот здесь вот мы зарезали и вся вся уже вы бачите трава она уже весь этот срез э, ну, скажем так закрыла то есть если тут была глина то зараз вот такая вот травичка уже гарно получилась вот. неплохо вот это тоже было все зарезано тут вообще посмотрите, какая классная трава если она вот так вот возьмется и на склоне вот здесь и плюс бровинок будет дуже гарно выглядеть. Так, что еще? Тут, конечно, у меня еще есть трошки работы. Треба все это культурить. Отсюда я повыривал жину. И планирую потом триммером все пройти, чтобы была такая чистенькая травичка. И она уже будет иметь вид. Гибискусы мы тут прирослись, это Зоя передала мне. Дуже дякую Это подписница моя. И вот видите, вот раз, два, три, четыре. Я их пока не пересадил, потому что, ну, скорее всего, тут еще тоже придется окультуривать. А пока они так набирают силу, потом их можно было десь пересадить. В этой частине все замульчировано. Тоже эти все рослины классно выглядят. Не знаю, мне здесь что 99% все они прирослись. Так пока мы не видно, но на весне мы все это побачим. Все это будет зарощено уже теми рослинами, которые я посадил по Вот эти все. Класс. Вроде все гарно выглядело, эти растения тоже восстановились, посмотрим. Да, тоже, видите, живые, и вот тут вот, вроде все классно. Барвинок тут пошел, видите, тоже, кстати, имеет такой какой-то розовый оттенок. Прикольно выглядает. будет здесь зарощено. В цілому как бы так накидуєш всякой роботи, але потом воно, як ребу все складається. поэтому зараз можна не очікувати, що оно десь виглядає не так, як треба, або ще якась, але це, це норма. Речі, Тут у нас тоже маленькая посадочка Розсадив эту як как гряточку. и я бачу что там даже прирослись ага да точно прирослись а, чебрец прирос он серебристый здесь чебрец это до речи у нас лавандин я взял пять кущиков лавандина и тоже так приросся ну, Побачим, он выснется все будет выглядеть так а зараз мы идем у нас уже распочался отопительный сезон и треба сейчас приберем эту всю историю. Треба растопить немножко котельную, прогреть дом. Дома нормально. Я уже через день так начинаю по чуть-чуть протапливать. И под Джерики буду рубить уже стоечку под аккумулятор достану сварку и трошки попрацюємо. Но все-таки немножко потери есть. Это, мы сделаем несчастно. Может и сейчас. Бачите, поломалась эта ножка. Вот тут. Ну и можно, в принципе, приварить. Довольно-таки сильно она ее ударила, погнула. То есть это крепление треба разобрать, подвинуть, подварить и восстановить. В принципе, скажем так, э скажем так вот еще здесь трошечки я бачу. тоже что-то погнутый болтик в этом в этой частине ну, могло быть и хуже сто процентов все можно сделать это не страшно так ну что поехали поехали дальше. друзья, мы затопим мой котел. Разожжем, разожжем его. Я насобирал такую куку всякой пластмассы, мусора. Разжигаю, вычистил полностью внутри в топке всю топку. До речи, хочу сейчас вам показать, какой должны ширины у меня Вход в котел и глубина самого котла. Значит, 48 сантиметров у меня ровно вот до места, куда дрова могут закладываться вниз. И ширина самой топки 53-54 сантиметра. То есть 53-54 на 48. И высота, или, не знаю, загрузка топки 62 сантиметра. Вот это вот мой объем, если можно полностью ее за, загрузить. Такой объем у меня самого котла. Котла зараз разжигаем, закладываем дрова. Можно будет засечь час, сколько у меня по часу все это займет. Какой-то информации вы уже будете обладать. Значит, на початку Э, растопки время 16-20 20 градусов внизу бочки вот тут вот показывается вот, вот, здесь 20 градусов на трубе 17 и 17 на выход из котла а у нас цикавит вот две цифры 20 на низу бочки и выход из котла а вверх бочки у меня вот уже бачите 20 градусов ну все Поехали. Так, я сейчас по сколько дров я там нарушаю. Но дрова, дрова он и сырий. Это забор, который я пилил там пару тысяч назад или перед ним. То есть я сейчас загрузил 10 килограмм сейчас еще раз топим так здесь 20 килограмм 22 мы загрузили сейчас сюда распаливаем и смотрим что будет далее і погнали розбирати акумулятори. Я запустив, я кажу перший запуск на сьогодні. По котлу котел працює, пізніше я вже покажу цифри. Время у нас тоже є, Коли я це розпочав. Акумулятори в мене 43%. Здесь 30 кВт э, э, ли железопосфатных. аккумуляторов. зараз в мене падает 2,5 с половиной киловатта, видите. Я сейчас покажу небо было дикое. И 2,5 кВт киловатта это первые за сколько, за неделю практически. практически за неделю. Это за такое вот такая вот скажем эффективная выработка практически за неделю. практически за неделю. 2 290 ватт Вроде бы как все можно еще посмотреть по какому стрингу сколько падает. PV1 это навис и PV2 это хата. На навесе у меня градусов 30, может даже меньше нахил, там 2 киловатта падает, а в этом поле 11 кВт. а PV2 это на хате. На хате у меня всего лишь 3 кВт и падает 730 ватт. И ну, суммарно Суммарно у мене виробітка 2,6-2,7 кВт От, В це время сейчас уже начинается выработка 3 кВт у меня настроено на максимальную потужность від сонця. Можна збільшувати, Але я навіть, поки не бачу резону. Посмотрим що буде бываться пізніше. Піду зараз вам покажу Небо як виглядає. Вон таке видите Оно таке вже становится яркое Но выработка довольно таки непогано и оно уже начинает я кажуть потужно давать электроэнергию котел еще разжигается сжигается трошки видите дымит тут я уже планую вот те панели 10 панелей по 550 ватт размещать и это будет стринг додатково до хаты там еще треба две панели мне поставить вроде бы как как бы как бы вот такие вроде бы вся информация такая на сегодня по альтернативной энергии еще хочу показать вам что у меня бачите, вот профиля, которые крепятся к панелям, они трошки короче. Но у меня тут, с другой стороны, есть здесь 2, 3, там где-то 5 сантиметров можно сдвинуть трошки левее. И надо будет разраховать, сколько вот эта ширина станут туда панели чинить. Вот такие вот справы. Пока она все греется, треба цей аккумулятор снять, поставить за место него другий. И бачите, вот эти вот шпильки у меня на этом аккумуляторе их просто нема. Тут просто их нема. И <плес> тут Вон, есть отвер вот там. И треба сделать шпильку, которая будет зажимать этот аккумулятор, тримать. Или шпильку, или вот там уголочек такой же, наподобие такого приварить. И он будет там зажиматься. И пластинку, там что-то сделать, чтобы он зафиксировался. А этот аккумулятор я зараз снимаю. И вместо него ставлю другий. Бо пойдет на Вольву. Я трошки перепутал. Так, друзья, все выявилось трошки простейше. Сейчас я вам покажу. С аккумулятором сделал эту замену. Там, там ничего складного не было. А вот тут вот стоит додатковый вот аккумулятор, в чем вся история, что он у меня греметь начал под, под капотом и вот эта вот площадка она а, саморобная, то есть это скорее аккумулятор для лебедки и она болталась, то есть я ее закрепил тут таким болтом, а вот тут вот потерялся почти, вот такой вот куточек который прижимал. Видите наподобие как вот здесь. Прижимает э, такой вот бор... бровка бордюрчик такой аккумулятор вот. аккумулятора. Вот тут он, вот тут он выступ, выступает. И вот сюда должен быть такой вот уголочек. И сейчас я возьму уголок, просто отвер. И сделаю так, чтобы он здесь тримался. А так, получается, здесь бейт болтался и должен обеспечен было, то и звук какой-то появился. Поэтому зараз просто беру, отрезаю цей уголок, тут делаю отвер и аккуратненько его туда прикручиваем. Вроде бы как-то как, -то, как -то так мы сейчас это все сделаем. Так, все. Бачите, как получилось. Уголочек отпилил немножко. И Он прижал эту кромочку. Все. Держится капитально. Сейчас заводим. Трошки подтянем ремень, скрипит. Здесь кое-что тоже подтянули. Всякую болтанину. Надо будет посмотреть. Может где-то что-то болтается. Вот это вот непонятно что. Короче, эту да кучу сейчас соберем. Еще. Эй, как дела? Ты что тут делаешь? Я не понял. Давай, иди сюда. У меня возникла уколи у товарища. У меня бабочка жила почти несколько месяцев после холодов. Ну, покажи, что там тебя закрыли. Скажи, крылышки. Вот ну. их кто. О сюда я ее сейчас я ее опущу в дровник пусть там как говорится отсыпается а то будет дождь и она погибнет сто процентов а тут где-то тут она будет сейчас прятаться думаю тут место у нее дофига вот где-то она здесь немножко отойдет куда бы тебя поставить. Летать пока не может. Но вот таких вот у меня очень много бабочек, когда яблоки начинают. Сейчас солнце на следующем тыжне будет. И будет просто немерено. Не знаю, я положу ее туда, куда-то. А. Куда то иди сюда. Вот тут, вот тут. Тебе будет лучше. Все. процентов там уже разберешься по месту так теперь ремень